Ребята, я вернулся, он начал гореть, у меня там было мало памяти, поэтому я вот так и сделал, смотрите. Ой, ой-ой-ой, ребят, он там прогорает, начинает гореть, там видно? Где? Где он, ё-моё? А, вот видно, все видно, ребят. Ну, он стакан, давайте посмотрим сейчас. Вот, смотрите, что с ним происходит с этой стороны, то есть он уже достаточно хорошо прогорел. Ну хорошо, ребят, смотрите. Прям вот хорошо картон там. Ребят, скажите, похоже на вечный огонь. А давайте вот так вот еще сниму сверху. Или не видно, давайте. Ладно, в общем, он горит, ребят. Сейчас яркость сделаю максимальную. Он горит, то есть... Ой, давайте. Ну, ребят, он залил мой телефон. Ладно, в общем, вот что осталось от нашего стаканчика. Это просто пепел. Вот, смотрите. Вот наш бедненький стакан.